Номер 7. Прекрасный, чудесный. Килограмм яблок, это правильно, яблок, хотя и овощи, и фрукты у нас обычно имеют окончание «ов», но яблок, груш, слив, дынь не имеют ничего, поэтому это действительно правильно. Разожжем костер, да, никакой не разожгем и тому подобное. Разожжем, две буквы «ж», поэтому правильно. Дальше, рота солдат. Смотрите, все люди, которые нашли свое призвание, кроме саперов, то есть, получается, профессии какие-то, имеют вот, не имеют, точнее, вот это вот «ов». Кроме саперов. Саперы — работа сложная, трудная, как говорится, одна нога там, другая здесь, да, мало ли что произойдет на смене. Поэтому вот это окончание им добавляем. Все, поэтому солдата нужно записать именно правильную форму нужно записать. Солдат. Вот такие дела. Отлично. В 2011 году, да, просто вспомните, в каком году вы живете, в 2025, 24 сейчас, по крайней мере. Все, и 200 это правильно, потому что когда у нас идет слово 200, и вообще в целом и 300, и 400, хотя 200, 300, 400 заметишь неблагодарные, которые не склоняются так же, как и 500, 600, 700, 800, 900. Но в любом случае, когда у вас 2 нуля в конце, то у вас изменяется и первое слово, и второе. Первое слово изменяется как, двумя, тут понятно, да, творить двумя. Ну и 100, вот это вот 100, оно изменяется как ноты во множественном числе. Во как, господи, достала из головы. Получается нотами, двумя нотами, 200. Все, это правильно.